Ну, это есть на самом деле. Надо. Что это такое? Хорошо же, ну быстрее, блин, я что не видел. Долго ехать, долго ждать, долго ждешь просто, да.
выбираться из Памайленда. Че скажешь, тебе лучше? Что скажешь? О, прям вообще. Густян, что написано? Обучение Лены фортепиано вообще никак не связано с нудными занятиями. Разница в том, что если у вас нет задачи овладеть профессией музыканта, то можно научиться за очень короткий срок, за 2 месяца. Существует убеждение, что без музыканта... Today we're going to talk about the best foods to clean out your liver. Your liver is not necessarily dirty, okay? It doesn't accumulate toxic. Toxins. In fact, its main function is to detoxify toxins and poisons and chemicals. But it's not a storage facility for poisons and chemicals unless you have a fatty liver, because these toxins are stored in your fat cells. Now, when your liver gets inflamed, it heals with scar tissue, and you can develop cirrhosis, and you can lose function and create all sorts of issues. But the liver itself is not a reservoir for toxins. So I want to shift my talk into the best foods to reestablish the full function of your liver, to get your liver able to detoxify at the highest level.
And you can totally do this with foods. So we're going to cover all those, but I want to first talk about the different functions of the liver, okay? It has the ability to detoxify. It makes bile. Bile is a detergent to help you break down fats and extract certain nutrients from fat. Your liver is a main producer of hormones. That's right. One being IGF-1, insulin-like growth factor number one. Now, what is that? That is a very similar hormone to growth hormone. Growth hormone is made by your pituitary gland. It's sent to the liver. It works through the liver. And you can kind of consider IGF number one as an extension of growth hormone. It performs very similar functions. So it has everything to do with helping you burn fat. It's an anabolic hormone, so it helps you build muscle. It has everything to do with building proteins. And it also can help tap into your fat reserves and your stored sugar reserves for fuel. Now, your liver also makes steroid hormones, okay? Like estrogen, progesterone, testosterone, vitamin D3, which, by the way, acts like a hormone in the body. In fact, it probably is a hormone, but we classify it as a vitamin. And the other sex hormone is cortisol, the main anti-inflammatory hormone in the body, the main hormone that helps you adapt to stress. So without cortisol, your body can't adapt to stress, and you're going to get really stressed out. In fact, 80% of the cortisol floating through your bloodstream originates from your liver. So all these steroid hormones come from this one thing, cholesterol. And so the liver is part of the building block of not just cholesterol, but a real key part in the creation of those hormones. And what's interesting is that people take certain drugs to block cholesterol, like statins. Well, guess what's going to happen to these hormones? You're not going to be able to make them efficiently. You're going to have all sorts of issues. And your liver makes a good portion of the cholesterol in your body. And take a wild guess what material it makes cholesterol from. If you guess dietary sugars, you are correct. So cholesterol is made from carbs. And cholesterol also makes certain proteins that transport things in the body, like cholesterol, like estrogen, like testosterone, different hormones. Because these hormones made from cholesterol can't travel that well through the blood, your liver packages them in protein so they can be transported. So your liver has a post office function in that it is able to package certain things and send them throughout the body. Now, these proteins just don't transport certain things. They also buffer or regulate certain hormones. So if there's too much estrogen, for example, or too much cortisol, your liver will buffer that with these proteins to make sure that things are in balance. All right, so those are just some of the many functions of the liver. Your liver actually has 500 different functions. Now, before I get to the food, I just want to briefly mention the different symptoms that occur when you have damage to the liver. One would be itchiness in the body. Another one would be that your skin and the whites of the eyes turn yellow. It's called jaundice. The next one is lethargy. And then you have achy joints. So many people who are stiff and have inflammation in the joints really have a liver problem. Feeling nauseous is a big symptom of the liver. Having a lowered cognitive function could be liver-related. And if you have gallstones, there's definitely a problem with the liver, simply because the liver makes bile, and it's a deficiency of bile and a high level of cholesterol that makes you end up with gallstones. All right, so now let's dive into the best foods for your liver, okay? Number one, cruciferous vegetables, okay? Talking about kale, broccoli, Brussels sprouts, radish, arugula, wasabi, mustard greens. They are all cruciferous vegetables. They are very high in a natural phytonutrient called sulforaphane. And sulforaphane helps to detoxify the liver. It helps the liver to get rid of inflammation. And inflammation leads to insulin resistance. It leads to high insulin. It leads to diabetes. And it can even lead to cancer. So sulforaphane is a really important liver protective compound. And it can also help if there's fat in the liver. And with enough sulforaphane, let's say, for example, if you drank too much coffee,
Sulforaphane helps to quickly detoxify things like caffeine, drugs, chemicals, and even poisons. Eating cruciferous vegetables with sulforaphane can even enhance the liver to the point of having an enhanced function of the liver even 2 weeks after where you stop eating cruciferous vegetables. So some of the effects from eating cruciferous vegetables extend into the future, even if you don't eat them. That's pretty cool. Now, if you consume cruciferous sprouts, okay, you get a major enhancement in sulforaphane, especially when we're talking about broccoli sprouts, radish sprouts, and even mustard seed sprouts. Mm-hmm. So sprouting is a very, very smart thing to do, because all you need is just a little bit of those sprouts in your salad to create a huge effect. You see, one of the key enzymes to activate sulforaphane is destroyed with heat. So if you overcook broccoli or especially cauliflower, you're not going to be able to get this full magnitude of sulforaphane unless you at the same time add a little sprouts to your salad or a little bit of raw cruciferous. Or if you added a little bit of mustard to your meal, because mustard has a lot of an enzyme, because it's a cruciferous, that will help activate sulforaphane in the food that is cooked. So this is just another reason why when you have a salad, you want to add different things to it, like sprouts. And there's many other phytonutrients in cruciferous vegetables that support the liver function, which also have a lot to do with decreasing complications from diabetes and free radical damage, and improving sensitivity to insulin. Insulin resistance, and just supporting your blood sugars. Personally, I consume a lot of arugula in my salads, so that is just loaded with those enzymes to activate sulforaphane. I also do a lot of raw cabbage, like coleslaw, for example, and sauerkraut, which is just loaded with the enzymes to activate sulforaphane. So out of all the things you can eat, cruciferous is at the top. Loaded with the cabbage, like coleslaw, for example, and sauerkraut, which is just loaded with the enzymes to activate sulforaphane. So out of all the things you can eat, cruciferous is at the top of the list. Now the number two item is garlic. Now garlic is something that's loaded with sulfur, and sulfur is a wonderful thing to detoxify the liver, and also act as a natural antibiotic. So it's very, very antibacterial, antifungal, antiviral. And garlic is really good for stripping off fat from your liver. And garlic also has a lot of vitamin B1 as well. I mean, garlic is just one of those superfoods. It's anti-inflammatory, it's a very powerful antioxidant, and it has huge anti-cancer properties. All right, the next one for the liver is turmeric, okay? Now, the active phytonutrient in turmeric is curcumin. Curcumin is just a powerhouse in reducing inflammation. There was someone recently who had lifelong headaches, okay, and had to take copious amounts of Tylenol for years and years and years, and their liver has been going downhill. And so one of the key things that she did is started taking turmeric on a daily basis. And so not only did her headaches go away, but now going in the future, not having to take Tylenol, her liver is going to do much, much better. Now, one thing I want to say about the liver is that the liver is rugged, it's tough, it can bounce back unless it's completely destroyed. It only needs a little bit of itself to function, and a lot of people have destroyed a good portion of their livers, and they're able to exist and survive, which is quite amazing. But out of all the organs, the liver is the most robust. It can take a beating, and it can bounce back. Now, turmeric can also detoxify heavy metals like lead, mercury, cadmium, and even arsenic.
Turmeric helps to repair and regenerate liver function. Turmeric helps stabilize the mitochondria, which is why it's very anti-cancer, because the origin of cancer happens with damaged mitochondria. Turmeric is very heavily studied, especially in its ability to decrease fat on your liver. So if you combine a ketogenic diet, low carb, with intermittent fasting and turmeric and some of these other compounds, you're going to be in really good shape as far as having a healthy liver. Now, the next one on the list is beets. Beets have always been known to help detox the liver. They can help reduce liver enzymes. If the liver enzymes are high, they can help reduce them. The phytonutrients and the pigments in beets can help activate the release of bile salts, and that can help decrease the fat in your liver. But beets are hepatoprotective, which means they protect the liver cells, and they can significantly reduce inflammation in the liver. And if they can reduce inflammation in the liver, they can slow down the process of fibrosis and scar tissue and cirrhosis. Now, a question that people might have is, what about beets and being keto-friendly, is it going to spike my blood sugars? Well, if you don't juice beets and you have them steamed, there is some carbohydrates in there, but if you add the fiber in there, that will buffer the insulin response. And so in half a cup of beets, you're looking at about only 6.7 grams of carbs, not terribly high. Now, the next food I want to talk about is mushrooms. Now, what's so important about mushrooms with the liver? Well, mushrooms are the food that has some of the highest amount of glutathione, and glutathione is the main antioxidant for the liver, especially if you do turkey tail mushroom and oyster mushrooms, and other mushrooms as well. Mushrooms are hepatoprotective. It means they protect the cells of the liver. All right, now we get to avocados. Avocados are a great thing to consume to help repair and stabilize the liver. Avocados, too, are high in glutathione that support the liver. But the main thing about avocados is all you have to do is consume one avocado a week to see significant improvements in your liver function. Avocados are very, very anti-inflammatory, and inflammation in the liver leads to so many issues, including hepatitis, including fatty liver, as well as cirrhosis. So anything that can lower inflammation would be very good for the liver. And the last thing I'm going to recommend for the liver is extra virgin olive oil. Just a very small amount. In fact, just one little teaspoon in your salad dressing can create significant improvements in liver enzymes. Extra virgin olive oil decreases fat on your liver. It improves insulin sensitivity. It reduces insulin resistance. And it's a very powerful anti-inflammatory. So there you have it, the best foods to help support a healthy liver. And if you haven't seen some of my other videos on the liver, I created a playlist for you right here. Check it out. Слушай, давай сфотографируемся. 25 фотов я выложу, и я тебя использовал. Добрый день, я Алексей Пивоваров. YouTube сильно поменял журналистику. Согласен. Платформы сильно поменяли кинематографы. Я представляю проект Masterpiece by the McCallum. А потом оказалось, что там сидел Стинг за отдельным столом выложенным. И все подчеркнуто показывали, что они на него не смотрят. Сегодня у меня в гостях сценарист, продюсер, режиссер Тимур Бекмамбетов. Тимур, привет. Все самые главные события нашей жизни теперь происходят не вот так, как мы сейчас с тобой общаемся, это большая редкость, а вот только вот с таким вот близким можно оправдать то, что мы здесь встретились.
стадия перевуза. 3% я худею. Сбермаркет, покупайте со скидкой до 99% за бонусы от Сбер. Спасибо. Вы можете свободнее дышать и лучше провести свой день. Адрилин, дышите свободно. Первое. Он идеально отпаривает. Второе. Есть дисплей, хорошо видны все настройки. А комфорт? А комфорт, Клара Борисовна, стал доступнее. Первое, второе и комфорт. Леран делает комфорт доступным. Ветчина с идейкой перевуза. 3% я худею. Это Юрий, который нашел Мираксин. Найти надежного исполнителя легко в разделе «Услуги» на Авито. Такая сильная боль в горле, что даже трудно глотать, и сопутствующий кашель. И вы не думаете ни о чем другом? Тогда вам нужны таблетки «Стрепсис Интенсив» с комплексным действием. «Стрепсис» лечит боль в горле, отек и воспаление, а также уменьшает сопутствующий кашель. А еще у «Стрепсис» есть спрей «Интенсив» с вишнево-мятным вкусом. Мы продолжаем выпуск. Сейчас кадры, которые мы получили только что. Владимир Путин встретился с губернатором Камчатского края Владимиром Солодовым. Беседа состоялась сегодня в Кремле, а в центре внимания меры противодействия коронавирусу в регионе, а также ситуация в сфере строительства и промышленности. Инвестиции в основной капитал, тоже заметный рост выше, чем в среднем даже по России. Но в то же время немножко просело промышленное производство и стройка. Это так. Владимир Владимирович, это так было, и мы при всем мере, чтобы это исправить. Правда, это данные 19-20, начало 21. Совершенно верно. Я как раз готов доложить, что по итогам 21 года мы обе эти параметры исправляем. По промышленности мы видим рост. Связано это, конечно, с нашей основной отраслью, с рыбопереработкой. Пути на 2021 года был очень удачный, и поэтому рост существенно превышающий среднероссийский. 160-метровая эстакада соединит Южную Ракаду и Юго-Восточную Хорду. Накануне проект строительства был одобрен Москомархитектурой. Путепровод пройдет от Кантемировской улицы до железнодорожных путей Павелецкого направления. Строительство еще одной важной эстакады, которая соединит сразу две хорды экипирования Казанского направления. О том, что это значит для автомобилистов, разбирался Михаил Федотов. С высоты птичьего полета совсем небольшой участок путепровод над железной дорогой Казанского направления. Но переоценить значение эстакады невозможно. Это своего рода место стыковки двух хордовых магистралей столицы – северо-восточный и юго-восточный хорд. Стройка этого участка идет от шоссе энтузиастов до Рязанского проспекта. Протяженность со всеми подъездами 11 километров. Сложное инженерное сооружение. Металлоконструкция уже смонтирована. Сейчас ведутся работы по бетонированию парапета. Связаны арматурные каркасы, собраны опалубки. А все основные работы, касающиеся земляных работ, буровых работ, сооружения, опор выполнены. А еще 16 эстакад, чтобы протянуть дорогу над уже действующими трассами и железнодорожными путями. Путепровод над железной дорогой – это основная часть грандиозного проекта Юго-Восточной Хорды. Трасса соединит 22 столичных района, в которых проживают 2,5 миллиона москвичей. Юго-Восточная Хорда пройдет от шоссе энтузиастов до Варшавского шоссе и свяжет крупные столичные магистрали. Рязанские и Волгоградские проспекты, 3-е транспортное кольцо, шоссейную Каспийскую улицу и МКАД с выходом в Новую Москву. Длина дороги 28 километров, но с учетом съездов и реконструкции других трасс, километраж перевалит за сотню. Ничего подобного в истории Москвы не строили. Надеюсь, что
уже в 2023 году этот участок будет запущен. Конечно, это будет новая ситуация, транспортная ситуация, не только на этом участке, но и в целом в столице с точки зрения возможностей проезда, скорости, разгрузки третьего транспортного кольца МКАДа в летних магистралях. Стройка идет и на других участках юго-восточной Корды. Сдать новую магистраль должны в конце следующего года. Михаил Федотов, Анна Колт, Александр Чуканов, Алексей Подстрельнов, Вести. Оплатить стоянку в Петербурге теперь можно и через приложение парковки Москвы. Об этом в своем блоге рассказал Сергей Собянин. Тестирование привычного для москвичей сервиса на берегах Невы началось в конце прошлого года. В нем участвует 900 человек, которые регулярно приезжают по делам в Петербург. Плата за парковку поступает именно в бюджет северной столицы. Запуск приложения в разных городах поможет упростить жизнь многим автомобилистам. Путешественникам сейчас в Москве с помощью мобильного приложения оплачивается около 90% парковочных сессий. Но, кроме того, оно помогает найти свободное место и оплатить штраф. В столице в эти выходные стартовал фестиваль «Снежный холст». Целый месяц любой желающий может попробовать нарисовать на снегу свою картину. Но есть важное условие. Для создания этого полотна можно использовать только природные материалы. Опилки, ветки, шишки, сухую траву, крупы, сушеные ягоды или яблоки. Плохие краски могут негативно повлиять на окружающую среду. Фестиваль проходит в 11 парках, включая Витебский лес и Церлец парк. О том, что происходит на улицах Москвы, обо всем, что вас волнует, пишите, снимайте видео и присылайте в редакцию «Вести». Что такое? Это вообще... Let's talk about the best foods that can help clean out your arteries. We're talking about a problem that involves the inside of the layer of your arteries. It's called the endothelial layer. And if there's a dysfunction with this layer, you get inflammation. And you also get scar tissue, fibrosis. You also have calcium buildup and cholesterol buildup. And you can also have a clot, which is a little bit different. And one of the absolute best tests to figure out what's going on the inside of your arteries is this right over here. It's the coronary artery calcification test, or scan. Get it from your doctor. It's pretty quick. It's not that expensive. It's way more valuable than a cholesterol test because it's measuring the amount of calcium buildup in your arteries, which is one of the best predictors for mortality from all deaths. So it's a really important test. It should be zero, but sometimes it could be 100, 200, 500, 700, even 1,000 or more. The key is if you find that it's very high, you want to apply what I'm going to show you and then retest it every several months to make sure it's going down. All right, starting with number one, you want to make sure that your insulin is normal. Okay, you don't want it too high.
And you do that by dropping your carbs. So anything low carb would be very, very therapeutic to your arteries. So you want to do a low carb diet, ketogenic diet, and you want to do fasting. Okay, very, very important, because that will lower insulin. Insulin will cause inflammation in the inside of the arteries, and the artery will become thickened, and you may even develop a clot. There'll be inflammation and something called AGE, advanced glycated end products. That's a situation that occurs where the inside of your artery, the proteins become unusable, they're damaged. And you get this from consuming too many carbs. And you can also get it from consuming like too many omega-6 oils, which I'll mention in a little bit. So this would be number one. This is probably the absolute most important thing. You must handle this or these won't really work. Number two, you want to consume foods high in vitamin K2, like natto, which is a fermented soybean, or liver. It could be beef liver, chicken liver, eggs, definitely yolk, grass-fed butter, grass-fed beef, sauerkraut, maybe a little bit of hard or soft cheese that has vitamin K2. The vitamin K2 is all about keeping the calcium out of the arteries. All right, number three, this is not a food, but it's a very powerful antioxidant. Tocotrienols is different than tocopherols. This is the vitamin E complex. Tocotrienols are 50 times stronger than tocopherols. Now, if you're consuming green leafy vegetables, you're going to get a good amount of vitamin E, so you can also do that. But if you actually have damage inside your arteries, tocotrienols would be something I would highly recommend, because they're very, very powerful. They can stop the fibrosis or scar tissue from getting any worse, and it gets rid of free radical damage. Number four, decreasing omega-6 fatty acids. So you need to get rid of the soy oils, the corn oil, the canola, the cottonseed out of your diet, and replace that with omega-3 fatty acids. Fatty fish, salmon, cod liver oil. You can do walnuts, which has a precursor to omega-3. And also make sure that if you're doing meats, they're grass-fed, has higher amounts of omega-3 fatty acids. And number five, to decrease the stiffness of the arteries, which can then lead to high blood pressure, you want to have enough potassium in the diet. Potassium keeps the arteries nice and soft. The problem is most people don't consume enough salad or vegetable to be able to have enough potassium, and they're usually low. An average American has about 1.5 cups of vegetable per day, when in fact they need at least 7 or more. And so that'll give you the potassium to really help your blood pressure. You can also get in a good electrolyte powder. Now, the other thing is vitamin D. Vitamin D is very, very important in keeping your blood pressure low. It supports this dysfunction in a very big way. It can help your arteries from a lot of different angles. So, vitamin D, it's almost impossible to get it from food. You can get it from fatty fish and cod liver oil. But the best way is through the sun or supplement. Here's the thing. You need about at least 10,000 units of vitamin D, or even more, to drop blood pressure. But you'll actually see that blood pressure will come down when you take it. So the combination of potassium and vitamin D is very, very powerful in keeping the arteries from being too stiff. Now, there's another good remedy for high blood pressure, pomegranate. Okay, you can get it as a supplement or consume the seeds in your salad. It's has great properties to lower blood pressure. So there you have it, some foods to focus on to keep your arteries clean. And before you go real quick, I have a course entitled How to Bulletproof Your Immune System. It's a free course. I want you to take it. Here's why. Here's you. Here is your environment. Everyone is focused on this one here, avoiding your environment. What about here? What about strengthening your immune system? That's what's missing. This course will show you how to bulletproof yourself, and so you can tolerate and resist your environment much better by strengthening your own immune system. I put a link down in the description right down below
check it out and you get signed up today. В маске сохнут глаза? Попробуй увлажняющие капли Систейн. Экстра увлажнение твоих глаз. Не проморгай момент. Отлично. А, это не подключено. Drugs. But that's 600 micrograms, so I'm taking one of those a week. I'm taking an extra 600 micrograms of K2 a week. And the idea with that is that the vitamin K2 will take the calcium, instead of it high calcium levels going into your blood, the high calcium levels will go into your bone. Or rather, they won't go from your blood into your tissues, because it's okay so being in the blood, but you don't want it to go into the tissue, you don't want calcified blood vessels. But you do want calcified bones, of course, otherwise you're going to get soft bones and osteoporosis, which is lack of bone mass, which of course is a huge problem. So that's what welcome to another episode of Piano TV. So today's topic is articulation, and today what we're going to do is talk a little bit about what articulation is in music and why it's so important to do. And then we're going to like rapid fire style go through 14 different main вечер. Начинаем с заявления министра иностранных дел России, которое он сделал после переговоров в Женеве. Необходимость деэскалации, это стало уже таким заклинанием. В конечном итоге завершили договоренностью о том, что нам на следующей неделе будут предоставлены письменные ответы на все наши предложения. И еще. Россия никогда, нигде, ни разу устами своих официальных представителей не угрожала украинскому народу. Достаточно сильное заявление Сергея Лаврова. Но возможно ли, в принципе, договориться с американцами или с натовцами? И омикрон, что он нам готовит, и есть ли хоть какая-то защита от этого нового штамма коронавируса? Вот об этом мы и будем говорить сегодня подробно. Ну, переговоры были недолгими. Там всего час с небольшим, и вот такое вот заявление нашего министра. То есть какие-то бумаги они нам все-таки дадут. У меня есть заявление еще и Энтони Блинкена, значит, по итогам переговоров. Смотрите. Предупредил, что пересечение российскими войсками границы Украины будет считаться вторжением и повлечет ответ. Тут ничего нового нет. Идем дальше. США и союзники готовы работать над разрешением озабоченности России в сфере безопасности. И вот это вот заявление нашего министра иностранных дел. Да, Майкл? Это уже интересно. Дальше. Озвучил Лаврову ряд идей по безопасности, настаивая на принципе взаимности. Россия стоит перед выбором, переговоры или конфликт. Штаты готовы и к тому, и к другому варианту. Пообещал по итогам встреч с Лавровым провести консультации с Байденом, Конгрессом и союзниками, и России стоит начать отвод своих войск от украинских границ. А Майкл, ну давай с тебя начнем. Вот смотри. Значит, дадут какие-то нам бумаги с печатью? Наверное, дадут, но это а не... А что, как ты думаешь, это что не... будет в этих бумагах? Это не будет то, что вы хотели, я уверен. Я думаю, что... А зачем нам бумаги ответ с печатью, будет... если ответ... там не будет того, что нам нужно? Зачем тогда? Ответ будет очень коротким, так. Лапидарным, лаконичным. Так, я ты уже думаю, нас что... заинтриговал. Вот что там будет? Ну, у вас 10 требований, да, очень жесткие требования. Я думаю, что будет примерно так. Так. Первый ответ на первый требование. Нет.
Второе где-то, второе требование. Ни в коем случае. Это мне напоминает результаты референдума, помните, да? Третий, да, нет, да, да. Третий, да, да, ни в коем случае. Да. Третий ответ на третье требование. Фигушки тебе. Ага. Четвертый ответ на четвертый. Да. Когда рак на горе свистнет. Замечательно, да? А четвертый, пятый? Не в жизнь, но, да, и так далее. Ну и так далее. Да. Ну, да. Поэтому называется, да, называется, что какой ультиматум, ну, да, такой ответ, такие ответы. Да, я понял. И на самом деле, я думаю, что они, да, задерживаются, и это как некий демарш, это просто, ну, лишний раз показывает. Время нужно для того, чтобы не повториться ни разу, вот, внести, да, ответ. Чтобы, ну, показать, да, чтобы показать некое пренебрежение, потому что, ну, это... Ну, это будет фигушки по-английски. The фигушки. Да. А, Майкл, ладно, и хорошо, я понял. Что мысль это не серьезный документ, но, понимаете, вот заведомо, да, невыполняемый, понимаете, это напоминает, да, мне именно 61-й год, когда Хрущев тоже объявил, да, ультиматум, да, США. Да. Убирайтесь. Это напоминает 61-й год? Убирайтесь из Берлина. Да. Но это, а чем все закончилось? Напомню. Берлинской стеной. Не, а, нет, Берлинской стеной. А ракеты свои... Да? Когда США отказались, как, да, США сейчас отказываются от, да, всеобщего ультиматума, да, ничего не оставалось Хрущеву, чем строить эту проклятую, да, стену. Да. И все. У меня только один вопрос. Я все, да, понимаю, о чем ты говоришь, все понятно мне абсолютно, да. У меня только один вопрос. А зачем нужно было, собственно, вот затягивать как минимум там уже на полмесяца точно? Ведь можно было бы это сделать сразу, как только вы получили, нет, там все наши требования. Потому что все-таки... Роман, все-таки искали перевод. 80% этих требований, конечно, это ерунда. Но 20%, конечно, стоит обсуждения. Да. Это мораторий на размещение ракет среди малых дальностей. Да. Это, возможно, обязательство не размещать ядерное оружие на Украине. Вот, да. Это, об этом стоит. Но там будет тоже, да? Там... Ну, я думаю, что об этом можно говорить. Не, ну там в этой бумаге, там вот как, да, это, нифига, или там будет, нет, уже что-то конкретное? Я говорю, два пункта стоит обсуждения, серьезное обсуждение, два пункта. Да, интересно, да. Феликс, хотели что-то дополнить? Я попробую. Ладно, хорошо. У меня такой вопрос, Владимир Владимирович. Ну, по большому счету, то, о чем говорил вот сейчас нам Майкл, ну, мы же предполагали это изначально, да? Да нет. Ну, в принципе, мы же знали, нет, что они могут пойти ровно этой дорогой, да, и вот эти вот все нифига, фигушки, нет, и все остальное. Да. Мы не предполагали, что они знают слова фигушки и нифига, и, да, и даже знают, какая между ними разница. Я помогу. Но вы знаете, да, как это переводчик, вы там некоторые фразы Путина до сих пор перевести не можете, а уж Лаврова, так тем более. Я к чему? Потому что вот, вы понимаете, мне больше другой анекдот напомнил про Сталина. Помните, когда мне позвонил там Черчилль, да, и там вот отвечает, нет, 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 да, нет. Потом кладет трубку, я его спрашиваю, а вот это вы, да, на что ответили, хорошо ли вы меня слышите? То есть вот примерно в том году, да, да, тут сейчас, да, вам говорят. Только вы понимаете, слово «нет» — это из лексикона другого, других министров иностранных дел. Вы, конечно, можете говорить, что это несерьезно, но заметьте, почему-то Блинкин женит. Почему-то вы это обсуждаете. Я ответил. Почему-то оказывается, если это все несерьезно, почему же вы так серьезно на это реагируете? Майкл же говорит, что таким образом они хотели нам продемонстрировать свое знание пренебрежение. А это уважение, это попытка возвращать попытались, да, ублажать. Да. Зачем ублажать того, кем пренебрегаешь? Я вот не могу этого понять. Вы уж определитесь, или вы пренебрегаете, или ублажаете. Ублажать в смысле, чтобы успокаивать, чтобы не было войны. Успокаивать. Так если вы на все нет отвечаете, вы же приезжаете эту войну, недаром тут сейчас показали время, которое прилетает. Странная логика, все-таки. Вот ее понять невозможно, да. Блинкин уже несколько дней повторяет. Мы вот предлагаем России путь переговоров или конфронтации, но готовы к обоим сценариям. Подождите, кто-то уже подзабыл, Майкл тоже. Да. Переговоры предложили мы. Это по нашей инициативе происходят переговоры. Именно для того, чтобы избежать конфронтацию, которую навязываете вы, Запад. Это вы придвинули туда военную инфраструктуру к нашим границам, российским. Не мы к американским. Вы. Вы придвинули свои танки ответные туда. Вы туда. Какие ответные? Еще и близко.
близко не было ни Украины, ни Крыма. Еще раз говорю, еще и близко не было ни Украины, ни Крыма. Вы расширили НАТО, вы придвинули военную инфраструктуру НАТО. И каждый год это делали. Это вы. В каком году вы дали обещание? В каком году вы дали обещание Украине и Грузии принять их в НАТО? В каком? В восьмом году. Отклонили так, что сегодня нет. Что значит Бухарестского решения Бухарестского саммита НАТО? Майкл, секунду. Сейчас его Владимир. Майкл. Владимир с вами разговаривает. Нет, вот просто как-то не надо. Иначе это напоминает того же самого Блинкина, странного. Если вы что-то сказали, вы послушаете ответ. И вам Владимир Владимирович задает вопрос. В каком году вы пообещали Украине и Грузии, что вы, может быть, не сегодня, но завтра возьмете их в НАТО? Отклонили Германию, Францию, отклонили это предложение. В каком году? В 2008. Это уже было до? Намного, да. Майкл. Ваша беда в том, что вы поговорки выучили, фактажом не владеете. Насчет Грузии и Украины. Это решение весеннего Бухарестского саммита 8-го года. Приняли это решение, Майкл, ваше решение, которое никто не отклонил, вы единогласно приняли в Бухаресте решение о том, что Грузия и Украина будут членами НАТО. Точка. Приняли такое решение, Майкл. Хватит придуриваться, пожалуйста. Ну, потому что, я понимаю, отдохнул за год, но нельзя представлять себе такое. Приняли в НАТО. Так, все, Майкл, в НАТО не приняли. Вы собираетесь принять? Уже 20 лет собираются. А нам это не нравится вообще в принципе. Даже ваши обещания, что собираются принять. Секунду. Значит, смотрите. Вся ваша история. Когда вы пытаетесь обмануть весь мир, и при этом своими такими честными, голубыми глазами смотрите и хлопаете, да, она не работает. Она приводит, знаете, к чему? Потому что вот эти вот самые часики, знаете, да, часы судного дня, на сегодняшний день показывают 45 секунд до конца, собственно, света. И что самое интересное, ведь ладно сейчас эти 45 секунд, главное же, что опасно, то, что тенденция идет к уменьшению этого времени. А есть у нас сведения? Да вот, пожалуйста, в 17 году было 2.5 минуты. В 18 чуть меньше, уже 2 минуты. Туда смотрите, Майкл, туда, видите, да? А 20 год 100 секунд, а сейчас всего 45. И вчера, чуть-чуть, вот практически, я не знаю, вот чтобы 0 часов не показали, понимаете? И все почему, Майкл? Это было во время холодной войны. Нет, это было? Майкл, и все почему? Потому что вы думаете, что вы умнее всех. Но вам говорят, что нет, ребята, вы не умнее всех. Не надо нас обманывать. Владимир Владимирович, заканчивать ваш вопрос. Владимир Владимирович не дал мне одну фразу сказать. Так вот, почему? Потому что, еще раз говорю, приглашение Грузии и Украины в НАТО произошло задолго. Да вы ждайте хоть одну фразу! Сапочек, я вам тоже не дал сказать. Вы не обижаетесь, ладно? Пожалуйста, Феликс, ладно? Я вас очень прошу. Договаривайтесь. Я к тому, что еще задолго до всех этих событий. То есть вы начали приближать эту инфраструктуру к нашим военным, вашу военную инфраструктуру к нашим границам. А потом вы удивляетесь, и что ж мы отвечаем? Вот странным образом. Повторюсь, мы вам предлагаем разоружение и разрядку. Наши мирные инициативы заключаются, вы не размещаете эти самые инфраструктуру, свои базы, свои войска, свои вооружения на наших границах. И мы в ответ не размещаем на ваших. Вашим подбрюшки, ваших ближайших к вам землях. Да. Но вы же сразу вспомните о сферах влияния, как только мы начнем это делать. И вся ваша вчерашняя, первопричина, мы уже сказали, задолго до всех этих событий. Вот что значит не слушать. Вот что значит... Если Майкл считает, что первопричина 14-й год, вы никогда ему ничего не объясните. Идем дальше. Значит, Кирилл, у меня такой вопрос. А мы им говорим, да, вот Лавров, собственно, в очередной раз говорит, что давайте, ребята, вернемся вот
к этой вот ситуации, которая у нас была на 97-й год. То есть вы уводите подразделения, не только, собственно, вот те, которые, а даже из Болгарии и из Румынии. При этом мы понимаем, что Блинкин это, судя по всему, Майкл. То есть это вот абсолютно, как говорится, разговор как со стенкой. Ты ему одно, он тебе другое. В чем смысл тогда этих переговоров, как вы думаете? Просто в том, что они, во-первых, начались, и самое главное, что на них пошли американцы. Ну, знаете, как бы, вот Майкл путается с временами, а мне кажется, что вообще какая-то вот характерная особенность, это крайне странно воспринимать слова и время. В 2008 году в Мюнхене все было объяснено на пальцах, но поняли только сейчас. Да, сколько прошло? 14 лет. 14. Любимая цифра. Так вот, наконец-то поняли, что будет, если они будут дальше двигаться. И это как в старом хорошем анекдоте, будет такой советский анекдот, только русская женщина вышла замуж за узбека. Что вот он первый день, что говорит, вот, рассказывает, если у меня бутика здесь, меня лучше не трогать, я очень недоволен и так далее. Она слушает, говорит, а если у меня руки вот здесь, то мне все равно, где у вас тибетинка. Понимаете? Понимаете, Майкл? Вы можете все что угодно, там, тьфу, фигушку писать, нам все равно, у нас руки уже вот здесь. Вот поэтому, собственно говоря, и стали возможны эти переговоры, поэтому мы получим бумаги. Это не очень обязательно, о которой говорил Майкл или какое-то другое. Дальше мы посмотрим, что с этим содержимым делать и как дальше вести диалог. Но руки у нас по-прежнему там, где я показал, Майкл. Да. Давайте мы сейчас прервемся, вернемся в студию буквально через несколько минут, и я расскажу вам о результатах опроса, который мы провели на сайте НТВ. Очень интересный результат. Через несколько минут вернемся и продолжим. Ковбоюшки. Shell знает о ресурсах все. В этом году компания выпустила программу, с помощью которой любой европеец, вне зависимости от возраста, образования или опыта, сможет присоединиться к рынку ресурсов и зарабатывать на успехах компании. Платформа Shell Gas and Oil в автоматическом режиме заключает сделки на международных ресурсных рынках от лица компании, а прибыль получаете вы. Каждый, кто присоединится к проекту Shell Gas and Oil, может рассчитывать на стабильный пассивный заработок более 300 евро в день. В основе программы заложен алгоритм, который самостоятельно анализирует информацию из внутренних источников компании Shell и на основе этого делает успешный прогноз, когда нефть или газ меняют свою стоимость. Компания Shell знает о нефти все. Сколько добыто нефти, где ее добыли и куда она переместится. А программа Shell Go умеет эти знания успешно применять в торговле. Поэтому, пока другие трейдеры сутками ищут эту информацию в интернете, Shell уже давно зарабатывает для вас от 300 евро в день пассивно. Shell сделали то, чему никогда в истории не было аналогов. Объединили нефть, трейдинг и современные технологии в одном проекте. И теперь любой человек без знаний и опыта может присоединиться к рынку ресурсов и получать свою долю от годовой прибыли компании. Над программой уже на протяжении 6 лет работает команда специалистов в области трейдинга. Компания развивает и улучшает свою систему каждый день. Так, всего за год вероятность успеха была поднята до планки в 99,5%. Это до минимума. И сегодня Shell смело гарантирует, что каждый день у вас будет стабильный доход с торгов в размере от 300 евро. Программа Shell Gas and Oil позволяет любому человеку присоединиться к торговле мировыми топливными ресурсами. Вместе с лидирующей компанией в этой отрасли тысячи людей уже воспользовались предложением и уже начали зарабатывать от 300 евро в день. Компания Shell позаботилась о клиентах и выделила личного специалиста каждому участнику, который будет всегда с вами на связи и ответит на все вопросы, поможет с настройкой и активацией программы. Поэтому пользователи без опыта в трейдинге могут пользоваться программой Shell Gas and Oil и зарабатывать от 300 евро в день. Все, что нужно, это зарегистрироваться на этой странице, дождаться звонка представителя компании Shell и запустить автоматическую торговлю. Shell Gas and Oil знает свое дело.
Наши автомобили всегда ценили за скорость. Создавая электромобили, мы формируем новые ценности и отвечаем современным потребностям человека. Забота об экологии, отсутствие лишнего шума, новые ощущения от вождения, использование альтернативной энергии, Audi e-tron, ценности нового времени. Эту программу «Своя правда» продолжаем говорить с нашими гостями о российском... Жозеп Барель, в частности, осуждают манифестантов, побивших стекла в офисе Барреля. Накануне в Брюсселе прошли демонстрации против антикоронавирусных ограничений и введения ковид-паспортов. Всего на улице бельгийской столицы вышли несколько десятков тысяч человек. Протесты быстро переросли в беспорядки. Участники стали бросать полицейские камни, петарды, затем громить витрины магазинов, офисов. Столкновения проходили в европейском квартале. Районы, где и находится основная часть брюссельских офисов Евросоюза. В горячую руку попала и Европейская служба внешних связей, рабочее место Жозепа Барреля. Так вот, он почему-то не стал приветствовать законное право брюссельцев митинговать, как приветствовал, например, массовые беспорядки в Беларуси летом 2020 года, как поддерживал январские погромы в Казахстане в январе этого года. Вчерашнюю демонстрацию против зеленых паспортов он осудил. Потому что это, как любит говорить Барель, другое. Послушай. Сейчас, по идее, глютена я съел дофига, понимаешь? Видишь, насилие из детства, сплошное насилие. Да, неуживаемое сплошное, наоборот, ладно. Не что ли? Ну ладно. Не, так не выживает. Ничего, да, ты ничего не сможешь сделать так. Да. Ну это, да, то есть, ну про себя так говорю, то есть, насилие оно никогда не побеждает, оно никогда не дает, да, оно всегда занято чужими делами. Насилие всегда занимается, да, ну он про себя, да, это я занят, да, ну ты согласен, настолько это просто, то есть это насилие, не по, хотя бы поэтому это не по-мужски. Поэтому это не мужики, ты правильно понимаешь, да. Это один всего лишь, да, понимаешь. Да. Надо себя, потому что победить. А себя, если ты насилие начнешь побеждать, грех тогда, да, понимает она тебя, да. Понимает, да. Да. Она поняла тебя, да. Да. А что значит? Ну ладно, короче, сам себя. Да. Ну ладно, ладно. Вот эти, когда он просто, он так понял уже себя тоже, да? Ладно, Мородок. Мородок, что ли? Ладно. Все хорошо, родной, все. Писькин друг. Писькин руки. Ладно, что ли? Это он тебе додумался. Что он сидит так. Да. Ладно. Ну вот и thank you.
всего лишь объем работы, всего лишь. Объем работы. Ну, никто тебе не сказал, какой именно, правильно? В том числе, видимо, да. Будет тем же, да?